еще идет подготовка к приготовлению чая. Венчика обмакнули в кипяток и это выливаем, потому что мне пока не понадобится. Дальше чашка стирается бумажной салфеткой насухо. Она теплая после этого становится, Да. да? То есть таким образом нагревается чашка. В основном посуда используется традиционная, но не так важно, чтобы она была единого комплекта, просто чтобы она по стилю подходила друг к другу. И все предметы, которые используются, они, вот венчик и эта палочка, ложечка, они сделаны из бамбука. Далее накладывается чай и аккуратными, неспешными движениями наливается вода. Воды не так много, потому что каждый человек, кто готовит чай, сам определяет эту консистенцию. То есть он понемногу добавляет воду, а затем, определив, какой густоты ему нужен чай, он может ее понемногу добавлять. С помощью бамбука венчика очень быстрыми движениями размешивается все это. И очень важным моментом является то, что при подавании какого-то чая вы должны рисунком подать вперед, чтобы он виднелся окружающим людям. Кто-нибудь хочет попробовать? Сейчас вам Елена подаст. Стас. Подача чая тоже является важным моментом. При подаче нужно поклониться и подать двумя руками. А тот человек, который принимает, он тоже должен сделать так, чтобы повернуть чашу, чтобы тоже рисунок был